С двух пристаней, расстояние между которыми 70 километров, одновременно на встречу отправились два теплохода. Они встретились через 2,5 часа. Причем идущий по течению прошел за это время 55,5 километров. Скорость течения 2 метра в секунду. Определите скорости пароходов в стоячей воде. Нам известно. Расстояние между двумя пристанями 70 километров. Навстречу пароходы отправились друг к другу. Они пробыли в дороге 2,5 часа. За это время первый теплоход по течению реки прошел расстояние С1 55,5 километра. Скорость течения реки будет равна 2 метра за секунду. Нужно определить скорости теплоходов в стоячей воде. Судя по всему, скорости эти будут разные. Обозначим это В1 и В2. Знак вопроса. Нарисуем небольшую картинку, которая будет сопровождать эту задачу. Вот у нас одна пристань, вот у нас другая пристань. Расстояние между этими пристанями, полностью расстояние, вот это S, равно 70 километров. Известно, что теплоходы пробыли одновременно 2,5 часа, и один, и второй. Один теплоход направился по течению реки, у него скорость В1. Второй теплоход направился против течения реки, у него скорость В2. И здесь еще известно течение реки. Вот оно направлено вот таким образом в реки. Известно, что первый теплоход до встречи по течению реки прошел расстояние, вот это расстояние, которое равно S1 и равно 55,5 километра. Нужно выяснить скорости теплоходов в стоячей воде. Начнем с того, что раз нам известно, какое расстояние прошел первый теплоход по течению реки, мы можем сразу определить, какое же расстояние прошел второй теплоход. Остаток у нас известно 70 километров. Это расстояние между пристанями первой 55. Это мы можем написать вот это расстояние S2, который прошел второй теплоход. Будет равно S минус S1 и равно 70 километров отнять 55,5 километра. И это у нас сразу получается 14,5 километров. То есть у нас уже увеличилось количество данных, которые можно использовать в данной задаче. Что здесь можно написать? Вот это расстояние, которое прошел первый теплоход S1, он прошел со скоростью, которая равна сумме скоростей его собственного и плюс течения реки. Мы можем написать таким образом, что это расстояние S1 равно V первого теплохода, прибавить скорость реки, и что множится на T. Время у нас 2,5 часа. Таким же точным образом можно написать, что вот это расстояние S2, которое равно сейчас уже мы посчитали 14,5 километров. Второй теплоход прошел под воздействием реки только со знаком минус В реки. S2 у нас будет равно V2 минус В реки, что множится на T. Здесь у нас что известно? Это известно, это известно, это известно. Можно определить V1. Но было бы неплохо, если бы мы сразу В реки, поскольку здесь сумма, определили из метра на секунду километры в час. Потому что расстояние километр, вот это В реки, здесь километры, расстояние часы, меньшее количество переменных лучше перевести. Тут слишком много переменных, которых надо переводить в другое измерение. Поэтому сразу запишем о том, что В реки равно 2 метра за секунду. Давайте переведем километры в час. Итого пишем. 2. Работаем с этими, как с обычными дробями. Метр, что такое метр? Это километр, что делится на 1000. 1/1000 часть километра. Что такое секунда? Это час, что делится на 3600. И это равно. Давайте посмотрим, как оно будет выглядеть. 2 пошло наверх. 2 и будет числитель. Километр остался в числителе. Вот это получается 2 километра. 1000 пошла в знаменатель основной дроби. Здесь внизу в знаменателе основной дроби осталось часы. А 3600 пошли наверх. Можно сократить. Сколько можно? Давайте 2 нуля этих сократим. У нас получится 72 деленный на 10 километров в час. Или равно 7,2 километра в час. В реки мы определили, нам будет легче дальше считать, 7,2 километра в час. Это все равно, что 2 метра в секунду. Теперь, зная вот это значение, будем разбираться вот с первым уравнением. Первое уравнение S1. Что нам здесь известно? Нам известно здесь В реки, время и S. Нам нужно определить V1. Открываем скобки. S1 равно V1. Скорость теплохода первого на время. Плюс В реки умножить на время. Переносим В реки T в эту сторону. Получаем S1 минус В реки, что множится на T. И равно V1, что множится на T. Отсюда V1 равно, естественно, вот это выражение, левое выражение делить на T. Или можем поменять их местами. Это
не столь важно. V1 можем записать, что это S минус V реки, умноженное на T и деленное на T. Вот таким образом мы можем получить значение первого теплохода. Давайте подставим эти значения, посмотрим, что у нас получится. V1 равно S1 это 55,5 километров. Минус 7,2 километра в час. Это скорость реки, что множится на 2,5 часа. Смотрите, тут сразу вот это часы сократились. И делим на сколько? На 2,5 часа. Выполним соответствующее умножение. Давайте посмотрим, что у нас получится. 7,2 умножить на 2,5 будет 18. Итак, у нас 55,5 километра минус 18 километров делить на 2,5 часа равно 37,5 километров делим на 2,5 часа. Получаем 15 километров в час. Скорость первого теплохода в стоячей воде будет равна 15 километров в час. Таким же образом рассмотрим второе уравнение, которое определяет скорость второго парохода. Тут тоже у нас получается неизвестный только V2. Вот эти все данные уже известны. S2 равно, открываем скобки, V2 умножить на T минус скорость речки умножить на T. Переносим это в эту сторону. Что мы получаем? S2 плюс V речки умножить на T равно V2 умножить на T. Отсюда V2, естественно, равно вот это выражение делить на T. Итого у нас V2 равно S2 плюс V речки умножить на T и делить на T. Подставляем данные. V2 равно. S2 мы уже находили здесь, вот оно, сразу 14,5 километров. Плюс скорость речки 7,2 километра в час, что множится на T на 2,5 часа. Итого часы сократились и делить на 2,5 часа. Это выражение мы уже считали, оно будет равно 18, равно 14,5 километра плюс 18 километров и делить на 2,5 часа. 14,5 плюс 18,5 у нас будет равно 32,5 километра, что делим на 2,5 часа. Итого мы получим 13 километров в час. Вот скорости теплоходов получили стоячие в воде V1 равно 15 километров в час и V2 равно 13 километров в час.